Всем привет! Сегодня хочу провести еще один эксперимент. Наверное, это уже не эксперимент, потому что я уже пробовала. Но сегодня немножко хочу по-другому сделать. Вот. У меня чайник такой вот маленький. Вот я буду делать. Я делала не из чайника. Почему я говорю эксперимент? Потому что до этого я делала из вот такой кружки. Есть кружка такая, а внизу такой носик. И я вот пробовала делать из этой кружки. Вот, тогда получилось, это первое время, вот как-то я начинала и стала пробовать. Вот, а сегодня я решила попробовать еще раз. Сейчас я одену перчатки. У меня есть немножко времени. Вчера у нас было затопление тут. У меня наводнение было дома. И вот сегодня, пока я закончила эту уборку, и вообще осталось немножко сейчас у меня времени. Я залью вот этот холст у меня. Я его заливала когда-то, да. Но здесь немножко, когда он подсох, видите, он немножко расплылся. И я думаю, попробую залить вот обратно на этом холсте. Значит, так, что будем делать? Что мы будем делать? Будем делать. У меня вот остались здесь краски, все, которые у меня были. До этого я пользовалась, да, 2 дня назад я делала. И жалко их все оставлять. Я теперь вот хочу попробовать залить все вот сюда и попробовать сделать. Начинаю я заливать с белого. Вот наливаем сюда белый внутрь. Вот, чтобы вам видно было, да. Белое. И дальше я уже пойду по порядку. Сейчас посмотрим, что. И интересно посмотреть, какой будет, как будет смотреться. Сейчас я возьму эти палочки, потому что они уже, наверное, загустели каким-нибудь. Немножко загустели, конечно. Вот, у меня консистенция вот такая. Это вот краски, которые оставались. Я начинаю прямо вот так заливать внутрь. Заливать буду вот в этой стороне. С этой относится, как бы на противоположную сторону. Так. И, наверное, сегодня добавлю силикон. Скорее, сейчас я добавлю силикон сюда. И посмотрим, что у нас получится. Так, добавила желтый. У меня здесь есть вот такой малиновый. Ну, сейчас посмотрим. Так, может еще белого чуть-чуть, что ли? Вот так сверху добавлю. Все, ладно. Чтобы не смешались цвета. Добавлю красный, наверное. Будет коричневый потом, нет. Лучше вот этот, вот такой бордовый добавлю. Так. Дальше добавлю красный. Надо использовать цвета вот эти. Еще что у меня тут есть? У меня есть еще тут черный. Немножко давайте добавим черного с красным. Посмотрим, что получится. Значит, желтый, бордовый, красный, черный. Сейчас я добавлю еще что-то у меня здесь есть. У меня есть вот такой вот. Он немножко смешанный, конечно. Может, не надо его, ладно. Его не надо добавлять сюда. Что еще у меня тут есть? Есть у меня зеленый. Так, у меня еще зеленый есть. Ладно. Вот у меня есть копер. Вот я сейчас добавлю копер сюда. На черный я добавляю копер. Так. Сейчас я попробую показать вам. Еще добавлю опять вот этот бордовый. Все, наверное, хватит, а то я сейчас перелью этого всего. Дальше опять же добавлю немножко белого, чтобы цвет у него был немножко другой. Сейчас посмотрим, что получится.
И уже давайте добавлю я зеленый. Вот что будет, то будет. Все. Хватит. Хватит этого всего. Потом крайний случай что-нибудь придумаю. Не знаю, может еще желтого. Нет, не надо. Я уже думаю, добавлять или нет. Ладно, не буду добавлять ничего больше. Думаю, хватит. Так, все. Вроде бы. Знаете, еще что, может, я сейчас еще серенького чуть-чуть добавлю. Вот такой серый есть у меня. Я добавлю сейчас сюда сверху. И все. Так, сейчас попробую. Сейчас попробую сделать вот так. Вот, смотрите. Вот что у меня получилось. Ну, наверное, здесь мало еще все равно, мне кажется. Мне кажется, это мало для этого холста. Ну, что-нибудь придумаю. Вот что у меня получилось. Вот сейчас я нагну как-нибудь. Вот. Вот так. Вот в чайнике вот так. А теперь я буду заливать. Вот эту я оставлю в середине и добавлю. Ну ладно, ничего пока не буду добавлять. Или нет, вот видите, да? Думаю, как сделать. Ладно. Вот я начинаю делать. И так я кругами кручу. Вот это уже как-то интересно получается. Ладно, сейчас посмотрим, что у нас получится. Так, теперь надо подумать, как правильно. Теперь сюда хочу сделать. Так, дальше сейчас посмотрим. Дальше посмотрим, как дальше. Интересно. Я думаю, что я еще сейчас что-нибудь добавлю. Вот такой пока узорчик получился у меня. Сейчас чуть-чуть так сделаю.
Значит, смотрите, сюда я силикон не добавляла, правильно? Правильно. А сейчас я вот добавлю белого и добавлю туда уже силикон. Вот у меня как раз уже остатки мои сладкие являются. Так, сейчас заново же размешаю все вот это. Так, сейчас я подумаю правильно, как сделать. Так, я сейчас побрызгаю белый вот этот силикон. И дальше обратно начну заливать то же самое. Но только уже с силиконом. Вот я брызнула сюда силикон. Сейчас обратно начинаю разбавлять. Ну, давайте желтый весь добавим уже все. Дальше. После желтого что у меня там шло? Желтый вот такой бордовый был. Красный был. Правильно? Красный был, потом у меня был серый. Дальше я добавила опять вот такой бордовый. Где он тут? Да, я добавляла опять бордовый тут к серому. Дальше шел копер у меня. Нет, это красный. В этот раз делаю так, красный. Пусть будет бордовый и красный. И добавлю сейчас копер. Уже красным. Будут темные цвета, потому что здесь вот тоже же все темное. Немножко добавим черного. Сейчас. Ладно, копера добавлю немного черного. Так. И добавлю сюда вот зеленого теперь. Пусть будет сверху. Все. Белый я побрызгала силиконом. Так. Я сейчас попробую, наверное, побрызгать и здесь уже силикон. Сейчас. Один пшик сделаю здесь силикона. Вот, один пшик силикона делаю. Все. Размешивать я не буду. И опять я начинаю делать какие-нибудь узоры. Вот. Так, какой узор нам сделать, чтобы было правильно? Давайте с 4 сторон. Тут-то и вот тут-то сделаем сейчас. Так, дальше. Сюда. И пошли вот так. Просто я делаю вот так вот, заливаю с чайника. Это уже, конечно, я балуюсь. Мне же делать нечего. Вот я и балуюсь. Все.
Я почему добавляю сверху, потому что там же был силикон, а в первом не было. И вот сейчас хочу посмотреть, что будет интересного. Теперь я начинаю крутить это потихонечку. Я не знаю, почему он криво, что ли, стоит, я не могу понять. Вроде я смотрела, было правильно. Почему он первый заливается? Ну ладно. Я специально не кручу сильно, чтобы посмотреть, как будет идти узор. Ну, нормально. Вот. Чуть-чуть сильнее. Немножко криво стоит вроде бы. Так, сейчас посмотрим, что у нас тут. Видите, то, что неправильно стоит. Почему неправильно там стоит? Он не должен вообще-то быть. Должен был правильно стоять. Ага. Сейчас, а то я испорчу все на свете. Он не закрепленный. Он тут не закрепился. Сейчас я все испорчу на свете. Давайте вот так я сделаю. Вот теперь можно покрутить. Вообще я не сторонник, конечно, заливать холсты старые. Но так как у меня осталась краска, и этот холст уже вчера попал под дождь, я решила что-нибудь из него сделать. Смотрите. Ничего, не надо еще немножко что-то солить здесь. Так, серый. Попробую еще залить немножко. Ну что он... Так, у меня нету, не осталось нифига. Ладно. Сейчас попробуем. Немножко этого. Немножко красного, копера. Немножко зеленого. Теперь буду вот так заливать, смотрите. Те места, которые не залиты, я их хочу залить. Чтобы они были у меня залиты. Так, все вроде бы.
это все сюда. Немножко еще здесь осталось. Чтобы у нас было все вот так залито. Все вроде бы. Вроде бы все. Все. Сейчас посмотрим, что дальше. Ну вот такой рисуночек у меня получился. Все. Дальше я уже здесь подправлю все. И все. Получился такой рисунок. Все, всем спасибо за просмотр. Вот такой рисунок получился с таким чайником. Вот. Пока-пока. До новых встреч.